В народной медицине чабрец применяют при сухом, непродуктивном и болезненном кашле. Тимьян обыкновенный смягчает и ослабляет кашель. Чабрец обладает антибактериальными свойствами, избавляет от инфекций в легких. Британская травяная фармакопея утвердила применение чабреца при таких заболеваниях, как коклюш, бронхит и бронхиальная астма. В исследовании сравнивали эффективность сиропа чабреца с препаратом бромгексином у 60 пациентов с продуктивным кашлем. За 5 дней лечения обе группы добились значительных успехов. Сироп чабреца был настолько же эффективен, как и препарат. Это особенно важно для деток и пожилых людей. Вы можете легко приготовить сироп из чабреца в домашних условиях. Для этого вам понадобится 1 чашка меда, 150 грамм травы чабреца и 1 литр воды. В кастрюле смешайте тимьян и воду при очень низкой температуре. Держите крышку кастрюли слегка открытой, чтобы выходил пар. Кипятите на слабом огне примерно 10 минут, пока жидкость не уменьшится наполовину. Процедите смесь и отожмите оставшийся чабрец. Добавьте мед и перемешайте до его растворения. Разлейте в стеклянные бутылки. Храните сироп в холодильнике. Срок годности около 5 недель. От кашля принимайте по 1 чайной ложке сиропа каждые 2 часа, пока симптомы не уменьшатся. Приготовление этого сиропа из чабреца занимает несколько минут. Но это средство устраняет кашель и снимает симптомы простуды, уничтожает бактерии. Вы можете заметить, что после применения этого сиропа вы начнете кашлять больше, а не меньше. Но обратите внимание, что при этом кашель изменяется от сухого, раздражающего, непродуктивного и изнурительного до более свободного, более влажного, более продуктивного и гораздо более легкого кашля. Есть такая пословица: любовь и кашель никак не скроешь. Так вот, чабрец помогает быстро скрыть и вылечить кашель. На этом буду свое видео заканчивать. Подписывайтесь на канал Домашний лекарь. Если видео было для вас полезным, поставьте лайк.